В нашей деревне была гадалка, которая брала за свои предсказания годы жизни людей. Конечно же, в это никто не верил, и один мужчина решил пойти ва-банк, сказав старухе: забери все мои годы и напиши все про моих близких на листок, и потом передай им, раз я умру. Старуха посмотрела на мужчину, ухмыльнулась и сказала: милок, ты уверен? А в ответ он крикнул: да, чертова старуха, я выведу тебя на чистую воду. Старуха взяла листок и в течение часа писала все будущее про родных этого мужчины. После чего она вышла на улицу к его близким, протянула листок со всеми предсказаниями и сказала: он умер, потому что не верил. У этого мужчины остановилось сердце, а его тело заметно постарело. На следующий день гадалка словно испарилась.